Всем привет, с вами Светлана Бугела и добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я вам расскажу, как правильно подобрать тени под цвет глаз. В своих предыдущих видео я вам уже обещала, что подобное видео выйдет на моем канале. И в своих комментариях, соответственно, вы мне написали, что эта тема для вас очень интересна. Поэтому выполняю свое обещание. И на создание этого видео меня вдохновил этот маленький футляр-органайзер, который является просто потрясающей новинкой сезона весна-лето 2018. Мне кажется, что это очень необходимый аксессуар в вашей косметички. Он содержит в себе 4 оттенка теней. Это именно тот базовый необходимый набор для создания красивого классического дневного или вечернего макияжа. Я вам рекомендую иметь несколько таких футляров, где будет представлена перед вами выбранная вами палетка, потому что это очень удобно видеть перед глазами все сочетание оттенков. И это будет для вас шпаргалкой. Сейчас вам не нужно запоминать, для какого цвета глаз подходит какой оттенок, потому что я для вас записала детальную техническую часть, где я сделала обзор на все оттенки теней, которые подходят тому или иному цвету глаз. Теперь я вам расскажу 3 основные правила подбора теней под цвет глаз. Во-первых, это работа на контрасте. Во-вторых, это монохромность. В-третьем, это нет никаких правил. И теперь о каждом правиле поподробнее. Например, представьте себе такую картину: океан и песок, да? 2 таких контрастных оттенка, которые наиболее гармонично сочетаются. И теперь переносим эту ассоциацию на ваши глаза. Голубым глазам подходят оттенки песочного, оранжевого, светло-коричневого, те оттенки теней, которые будут проявлять их голубизну. И вот мне очень нравится это классическое сочетание небо-земля, море-песок, и вот очень сразу понятно, какую цветовую гамму выбирать для голубых глаз. Например, зеленые глаза. Зеленые глаза очень красиво проявляют все оттенки красного. Я сразу представляю в своей голове растущие, распустившиеся цветы. Например, фиалки или розы, или орхидеи и так далее. Все оттенки красного, все оттенки фиолетового, лилового, медно-коричневого. Сразу представляйте себе в голове картину цветка. Это очень тоже удобно. Все оттенки фиолетового, лилового, розового и так далее проявляют зелень глаз просто до безумия. И, например, карие глаза. Вам, девушки с карими глазами, очень повезло, потому что карим глазам идут все абсолютные оттенки. Карий — это нейтральный оттенок, который действительно очень гармонично смотрится с любыми оттенками теней. И есть еще представительницы орехового оттенка глаз. Это, не совсем карий, потому что карий более глубокий темный оттенок, а ореховый более светлый. И вообще ореховый цвет глаз — это цвет хамелеон. И у обладательниц орехового цвета глаз очень разноцветно разукрашена радужная оболочка глаза. Поэтому все зависит от того, какой оттенок глаз вы хотите проявить. Если это вы хотите проявить зелень в своих ореховых глазах, тогда, конечно же, используйте, соответственно, оттенки красного, которые я уже назвала ранее: фиолетовый, лиловый, сиреневый и так далее. Если вы хотите проявить оттенок, например, карего или коричневого, используйте оттенки, например, серо-коричневый оттенок, золотистый оттенок, будет очень красиво смотреться и так далее. Второе правило — это правило монохромности. То есть на самом деле вы можете усилить свой цвет глаз благодаря использованию похожих оттенков. И тогда будет играть немножечко другое правило. Если вы, например, берете нежно-голубые тени и делаете макияж своих голубых глаз, то если тени более голубые, а ваши глаза имеют более серый оттенок, то глаза будут выглядеть как серо-голубыми. Если вы, например, делаете макияж для зеленых глаз, и ваши глаза имеют такой, какой-то оттенок мха, и вы берете, например, оттенок более изумрудный, тогда вы просто проявляете свой оливковый оттенок глаз. И наоборот, если вы берете оттенок более оливковый в тенях и делаете макияж для изумрудных глазок, тогда ваш изумрудный цвет глаз будет смотреться еще красивее. Например, карие глаза, это все оттенки золотистого, коричневого, светло-коричневого, темно-коричневого. Повторяйте одним каким-то цветовым акцентом ваш цвет глаз. И это будет именно тема монохромности. Это будет тоже очень красиво смотреться. И третье правило, о котором я вам сказала, это нет никаких правил.
В современном макияже нет никаких правил и ограничений. Вы можете сделать макияж любой цветовой гаммы, если она гармонично завершит ваш общий образ. Обратите внимание на то, какая одежда преобладает в вашем гардеробе. Я имею в виду, каких оттенков. Если у вас преобладает очень красочная одежда, дополните ее и оттенками теней, потому что вы, значит, экспериментатор по натуре, вы любите яркие краски, и яркие тени будут только дополнять и завершать ваш образ очень красиво. Если же вы консерваторы, вы любите сочетать только классические оттенки теней, вам не понадобятся оттенки синего, фиолетового и зеленого, потому что, может быть, вы сделаете макияж ими один раз, и они так и будут лежать нетронутыми. Тратьте деньги на те тени, которые вы будете использовать каждый день. Это оттенок бискотти, естественно, оттенок лесной орех, эспрессо, может быть, оттенок кашемир и так далее. То есть оттенки нейтральной гаммы. Если же вы все-таки любите экспериментировать, покупайте красочные тени, сочетайте их между собой. И я рекомендую вам иметь такую палетку, где есть тени таких цветовых акцентов. Об этом вы узнаете все во второй части этого видео, потому что я для вас сняла детальный обзор всех оттенков теней. Уверена, что вам будет очень интересно посмотреть, особенно это будет важно, если у вас нет возможности попробовать тени у своего лидера или у своего консультанта по красоте, и вы приобретаете тени путем покупки онлайн, тогда это видео вам в помощь, потому что здесь будет очень крупным планом показано все сочетание оттенков. Ну и обратите внимание на этот футляр, мне он так нравится, он так необходим в каждой косметичке, что я просто даже не знаю, как раньше мы без него жили. Ну и прошу внимания на вторую часть, детальная демонстрация. Перед вами первый базовый набор теней, который я составила из двух оттенков теней шиммерных и из двух оттенков матовых. Эту палетку можно идеально сочетать и для макияжа глаз, и для макияжа бровей. Из шиммерных оттенков оттенок Кристаллайн, очень красивый, чистый белый оттенок, который обычно кладут под бровь и в уголок глаза. Оттенок теней Сияние, красивый, медовый, сливочный оттенок, который обычно идет как тень основы на подвижное веко. Оттенок Лесной Орех, матовый, нейтральный, серо-коричневый оттенок, более теплого оттенка. Он идеально подходит для макияжа бровей блондинок и идеально сочетается в дневном макияже. Оттенок Эспрессо — это базовый, нейтральный, серо-коричневый оттенок, который при смешании с оттенком тени Лесной Орех дает идеальную комбинацию для макияжа бровей. Также он прекрасно подходит для более насыщенного дневного макияжа или вечернего смоки. Итак, первый базовый набор теней, который вы можете использовать для макияжа, независимо от того, какой у вас цвет глаз. Для любителей только матовых текстур. Он также подойдет для любого цвета глаз. И он представлен из оттенка теней Бисквит, очень красивый матовый сливочный оттенок. Из оттенка Засушенная роза, оттенок, о котором я уже очень многое рассказала. Оттенок Лесной Орех и оттенок Эспрессо остаются прежними, потому что Лесной Орех и Эспрессо являются самыми необходимыми оттенками теней в базовом макияже глаз. Я думаю, что вариация комбинации с этими оттенками теней также многогранна, и здесь нет абсолютно никакого шиммера. Вы можете заменить, например, оттенок теней Засушенная роза на оттенок теней Сияние из предыдущей комбинации теней, и будет палетка, которая содержит немного шиммера, но решать вам. Этот базовый набор мне очень нравится. Одна из моих самых любимых нейтральных базовых палеток — Бисквит, Засушенная роза, Кашемир и Черный бархат. Все эти оттенки сочетаются между собой и сочетаются со всеми остальными оттенками теней. Все они необходимы в дневном и вечернем макияже. Уверена, что по моим видео вы давным-давно изучили эти оттенки, и вы уже имеете их в своем арсенале. Я очень рекомендую докупить недостающий оттенок, если у вас их еще нет, и обязательно их использовать, потому что с этими оттенками теней можно сделать макияж для любого цвета глаз. Я вам очень рекомендую.
Ставлена из оттенка теней лунный камень. Очень красивый оттенок слоновой кости, который вы можете положить под бровь и в уголочек глаза. Если сравнивать его с оттенком кристаллайн, то кристаллайн намного более белый, чем оттенок лунный камень. Оттенок сияния, вы с ним уже знакомы, очень красивый медовый оттенок, который будет подчеркивать голубизну глаз. Оттенок лесной орех, матовый красивый оттенок, который подойдет и для макияжа бровей, и для макияжа глаз в нюдовом макияже. Оттенок золотое дерево, очень красивый оттенок, который послужит тенями акцент и будет смотреться очень благородно на голубых глазах. Вообще вся эта палетка призвана для того, чтобы наилучшим образом проявить голубизну глаз и создать ощущение, что вы в контактных линзах. Я думаю, что это будет очень удачная комбинация, когда вы попробуете и вам будут делать все комплименты. Очень удачная палетка для голубых глаз. Она сочетает в себе оттенки более холодные, нежели в предыдущей палетке. Здесь есть оттенок теней бисквит, классический базовый оттенок золотая роза, гранит и кашемир. Эти оттенки между собой очень красиво сочетаются и смотрятся в тандеме очень классно и подчеркивают как бы серо-голубые глаза наилучшим образом. Если сравнить оттенок золотая роза и оттенок сияния более медовый, но оттенок золотая роза и оттенок гранит вместе дают потрясающее сочетание. Я думаю, что когда вы попробуете сочетать эти тени на своих веках, вы будете очень довольны. Это сочетание идеально подойдет для макияжа карих и голубых глаз. Голубые глаза станут более яркими, более синими, и синий оттенок, который здесь представлен в виде оттенка звездное небо, только усилит глубину синих глаз. Если же ваши глаза карие, они приобретут необыкновенный зеркально-коричневый оттенок. Здесь бисквит, засушенная роза, кашемир и звездное небо. Звездное небо вы можете наносить в качестве самостоятельного акцента, а также использовать для стрелочки, закреплять карандаш или просто самостоятельно пририсовывать стрелку этими тенями. Очень красивое стильное сочетание, уверена, вам понравится, когда вы попробуете. Эта палетка для зеленых глаз представлена из бисквит, засушенная роза, нежно-лиловый и винтажное золото. Про два эти первые оттенки я вам уже рассказывала. Оттенок нежно-лиловый и винтажное золото – два потрясающих оттенка для зеленых глаз. Они будут очень удачно смотреться в макияже и проявлять красоту зеленого цвета глаз. Уверена, что вы пробовали это сочетание уже на себе. Если же нет, сделайте это обязательно, особенно если вы обладательница зеленых глаз. Обладательницы зеленых глаз будут в восторге. Прозрачный, золотая роза, морозный ирис и мерло. Эти оттенки просто необыкновенно подчеркнут зелень глаз. Они будут смотреться очень стильно и будут создавать для вас очень сочные макияжи. С оттенком кристаллайн и золотая роза вы уже знакомы. Оттенок морозный ирис очень интересный оттенок, который будет смотреться классно на ваших веках и подчеркивать зелень глаз. Оттенок мерло — это тот оттенок, с помощью которого вы можете создавать такие вечерние макияжи, красивые смоки. Он очень глубокий и очень благородный оттенок. Поверьте, очень хорошо сочетать эти оттенки вместе, и вы получите просто невероятно красивый макияж. Посмотрите, какая красивая комбинация матовых оттенков, которая наилучшим образом подчеркнет красоту зеленых глаз. Это яблочный цвет, который очень похож на оттенок бисквит, но оттенок бисквит он немножечко более желтоватый. И оттенок яблочный цвет в сочетании с лилово-винными оттенками дает очень красивый тандем. Засушенная роза, нежно-лиловый и мерло. Я уверена, что вы любите эти все оттенки, и мне кажется, что для зеленоглазых девушек оттенок мерло в этом сочетании он просто идеален. Он заменяет оттенок эспрессо в классическом макияже. И если вы хотите подчеркнуть красоту и зелень ваших глаз, используйте эти оттенки и для нюдовых дневных макияжей, и для вечерних образов. Еще одна потрясающая матовая комбинация для зеленых глаз. Также она будет очень красиво смотреться для голубых глаз. Но мне кажется, зелень глаз, благодаря красноватым оттенкам, которые присутствуют в этой палитре, будет проявляться наилучшим образом. Это яблочный цвет, это засушенная роза, лесной орех, который является нейтральным оттенком и подходит для любого цвета глаз, и оттенок махагон. Оттенок махагон содержит именно тот красноватый пигмент, который будет удачно подчеркивать
зелень глаз. Он подходит и для смоки, и для стрелочки, и для коррекции бровей. Просто потрясающая комбинация, которую я вам рекомендую попробовать, если у вас зеленые, голубые или карие глаза. Очень красивое сочетание оттенка лунный камень, сияние, лесной орех и лесной мох. Подойдет для обладательниц орехового цвета глаз. В своем превью я говорила, что ореховый цвет глаз, их радужная оболочка обладает многогранным количеством оттенков. И какие оттенки вы будете применять в макияже, такой оттенок ваших глаз вы будете усиливать. В данном случае глаза приобретут красивый оливковый оттенок. Я думаю, что это сочетание оттенков вам очень нравится. И оттенок лесной мох — это моя любовь. Я, как обладательница зеленого цвета глаз, тоже часто использую этот оттенок для того, чтобы сделать монохромный макияж в оливковых оттенках. Уверена, что вы попробуете это сочетание, и оно вам очень понравится. Это стильное сочетание оттенка бисквит, золотая роза, изумруд и черный бархат понравится очень многим, особенно если у вас зеленые, карие или ореховые глаза, вам эти оттенки наиболее подойдут. Если же вы создаете образ просто в этих тонах, и вам нужно завершить тот образ, который вы создали в одежде, например, макияжем, это тоже очень удачный выбор. Оттенок изумруд невероятно красивый, он настолько многогранен, и он настолько передает глубину цвета, что вам он очень понравится. Мне он очень нравится в качестве закрепителя стрелки. Например, я делаю черную виниловую стрелку с помощью гелевой подводки и закрепляю его тенями изумруд. Получается очень здорово. Оттенок черный бархат имеет необыкновенную пигментацию, и черный цвет теней нужен практически всем. Поэтому попробуйте сочетать эти оттенки, вам понравится, и эта палитра тоже имеет место быть. Оттенок бисквит, кашемир, звездное небо и черный бархат. Идеальное сочетание для вечернего макияжа. С этими тенями вы можете сделать просто неповторимый смоки, сделать очень красивые стрелки, а также сделать нюдовый макияж. Эта палетка подойдет для карих глаз, потому что здесь очень красивый синий, который проявит красоту цвета карих глаз. Вообще черный оттенок, как я уже говорила, он является нейтральным и необходим в каждой палетке для усиления цвета. Вы можете поставить только маленькую точечку с помощью черных теней, и весь макияж сразу же изменит свой характер. Мне кажется, что это сочетание тоже является очень удачным и необходимым в вашем косметичке. Яблочный цвет, засушенная роза, винтажное золото и сладкая слива. Я уверена, что вы узнали эту палетку от Луиса Каско, потому что с ней я сделала уже массу макияжей. Эта палетка идеально подойдет для любого цвета глаз. Уверена, что вы тоже с ней уже давно экспериментируете, но мне кажется, что эта палетка наиболее удачна для всех, и она очень в трендовых оттенках сезона весна-лето 2018. Попробуйте ее. Уверена, что вам понравится, и вы будете в восторге от этого необыкновенного сочетания оттенков. Сладкая слива, изумруд, махагон и звездное небо. Все это цветные акценты, которые вы делаете в своих макияжах. Эта палетка идеально подойдет для тех девушек, которые любят разнообразные образы, любят эксперименты со своими макияжами. И мне очень нравится сочетать в одном маленьком футляре 4 цветовые акцента, потому что вы всегда знаете, что именно в этой палетке вы найдете ту яркую изюминку, которую добавите в свой макияж. Экспериментируйте со своими образами, добавляйте в свою жизнь ярких красок, а маленький футляр-органайзер поможет вам организовать все эти краски в вашей косметичке. Очень удобный маленький помощник, который так необходим для организации всех ваших потрясающих оттенков теней. Ну а я надеюсь, что это видео было для вас интересным и полезным, потому что я проделала очень тяжелую работу. У меня всего лишь один маленький футляр-органайзер, мне постоянно приходилось вставлять новые тени, доставать те, которые я вам показала. И я на себе прочувствовала, что таких футляров нужно 2 или 3 как минимум в своей косметичке, иначе вам будет очень сложно постоянно делать эти манипуляции с тенями. Я уверена, что у вас созрел вопрос, какая губная помада у меня на губах. Всегда такие вопросы получаю под моими видео, независимо от того, какая тема моего выступления. Поэтому сразу же отвечаю на ваш вопрос, если вдруг он у вас появился. У меня на губах губная помада из гелевой коллекции «Модный розовый».
розовый, Mode Pink, или розовый зефир, как она называется в русском отделении. Мне кажется, это самая удачная губная помада, которая подойдет на сезон весна-лето. Она очень освежает, она очень сочная, и она подходит не только блондинкам моего типажа, она подойдет всем без исключения. И благодаря этой помаде у вас будет такой красивый, сочный, весенний, свежий макияж. Пробуйте ее, мне кажется, она вам тоже очень понравится. И, конечно, у меня в качестве румян нанесены румяна розовый шелк, который я очень люблю, и мне кажется, они так красиво освежают лицо. И в качестве хайлайтера, это, конечно, пудра «Нежный жемчуг». Я уже не представляю, как можно жить без этих корректирующих пудр. Они стоят каждой своей копейки. Попробуйте и убедитесь в этом сами. А с вами была Светлана Бугела. Спасибо, что смотрите. Жду ваших комментариев. Было ли это видео вам полезным? Желаю вам удачного, прекрасного дня. Экспериментируйте со своими образами, как вы хотите. Прекрасного настроения и пока!